Я всегда просыпаюсь в 4 часа 9 минут. Каждую ночь. Не в 4 часа 10 минут. Не в 4 часа 8 минут. Всегда ровно в 4 часа 9 минут. И каждый раз после одного и того же сна. Будто кто-то стучит в дверь, очень быстро, как в панике. Сегодня ночью я проснулась, и впервые это был не сон. Я услышала тот же стук. С той же скоростью. Только теперь в реальности. Подошла к двери. В глазке никого. Но стук повторился. Я включила камеру и начала снимать. На видео видно, как я подхожу, открываю глазок. А через секунду рука, женская, но с черными пальцами, закрывает глазок снаружи. Я пересмотрела это видео 50 раз. Но на самом деле я не помню, чтобы что-то такое увидела. Я просто отключилась. Проснулась уже утром. А на двери снаружи, чьей-то рукой, было написано «Стук в 4 часа 9 минут, не тебе. Просто открой в следующий раз». Продолжение в Telegram. Увидела, кто стоит за дверью и кто записал видео вместо нее.